Красиво. Мы продолжаем свой репортаж, да? Ну да. Сейчас мы наносим С места событий. Вот. Цвет у нас средний орех. Называется. Колер добавленный Ниссанку. Оператор у нас Иван Сергеевич. Ой. Мой сын. Да. Вот таким вот образом наносим венецианскую штукатурку. Используем при этом пластмассовую фирму. И такими произвольными мазками наносим ее на стену. Значит, после нанесения сохнуть, может сохнуть в течение часа, но я и даю высыхать обычно 12 часов. Собираем излишки. Сначала не забываем, вот я забыл сейчас собрать, чтобы ничего не висело. Вот. Стараемся, чтобы ничего не попадал под шпатель. Бывает все равно, хоть и грунтуешь, но тем не менее где-то что-то бывает попадется. Надо быть очень аккуратно и внимательно. Итак, наносится до 6 слоев и больше. Ну, в данном случае мы сделаем чуть поменьше, поэтому окончательный вариант можно будет увидеть позже. Значит, чтобы подготовить стену венецианской штукатурки, готовить их очень тщательно. Тщательно готовят. Да. Значит, несколько раз шпаклюют, выравнивают, убирают всякие дырочки, трещинки, большие вмятины, чтобы потом можно было наносить спокойно штукатурку. Потому что если где-то попадается трещинка или дырочка, то впоследствии венецианка может оттуда просто вывалиться, оторваться. И будет некрасиво. Заделать. Таким образом, отличный маска. Цвет этот, конечно, в данный момент такое впечатление производит очень насыщенного цвета, но по мере высыхания он будет блекнуть и приобретет те тона, которые мы задавали. Ну, каждый сам для себя определяет, какой его цвет ближе. Вот, поэтому надо очень тщательно подходить к этому вопросу. Выбирать можно подольше, чтобы не ошибиться. В данном случае я не думаю, что мы слишком затемним комнату, потому что следующий слой у нас будет останутся только переходы осталось. Ну, таким образом. И не забываем. Ну, пока все.